О, варвары, убившие страну. О, нелюди, не знавшие морали. Вы столько душ безгрешных обокрали, что превзошли, пожалуй, сатану. Вы заигрались. Вряд ли вас простить сумеют и народы, и природа. На вас теперь печать, проклятие рода. Живите, коль достанет мочи жить. Не им, а вам гореть бы в том огне. Не им, а вам дышать палящим смрадом за то, что наши будни стали адом, почище, чем у Горького на дне. Но что еще должно произойти, чтоб дрогнуло зажравшееся племя, что истребляет нас быстрее, чем время, чем Вельзевул, грозившийся прийти? Чего же хочет алчущее знать? И что такого есть на белом свете, что мы могли бы ей еще отдать и глаз раздать? Это ваши дети. Браво!